Hello! Привет, привет! Четыре часа, и мы снова с вами в эфире. Пропоную сделать АМ-1 гучнейше. Не про российские технологии, секреты успешных людей и много подарков. Это стартап-шоу не с Нескафе 3 в 1 на АМ-1. И сегодня на повестке дня. Как же заработать на тревел-блоге? Сколько стоить робот-шеф-кухар? А еще как можно бюджетно путешествовать, не тратить много денег? Мы об этом говорим с нашей прекрасной гостью, которая сейчас в студии. Оксана Романюк, автор проекту на колесах. Це відеоблог про бюджетні подорожі небюджетними країнами. Ресурс наповнюється Оксаною та її чоловіком Антоном під час спільних мандрівок світом. Оксана, доброго дня! <реш> Слушай, ну ти поражаєш, звісно, своїми цікавими такими вошли. Сколько э, стран ти вже посмотрела? Перечисляй, можеш. Ой, перечислить, наверное, не смогу. Да, Я помню, что у меня вот Камбоджа была 20 а потом было еще 2. Wow. То есть это было 22, наверное, Я не Смотри, одиначко. я вот по Индии путешествовала очень много, да. Если особенно это не просто туристическая такая mm -hmm. зона. Там, в принципе, безопасно, ну, я так считаю. Mm -hmm. Я путешествовала по довольно таким закрытым местам. Естественно, это одежда. Это самая главная одежда. Я вот одевала всегда, у меня был огромный шарф, который я наматывала полностью. Прячешь белые волосы например, девчонкам с белыми волосами действительно очень сложно просто прячешь максимально. У меня, например, в Индии были президенты даже в гостиницах, что ко мне приходили с ресепшена молодые люди, заходили ко мне в номер и снимали штаны. буквально вот у меня такая история была. Вот он снимает штаны, садится. А что ты делал? Ты вызывала полицию? Дело в том, что, ну, нет, я не вызывала полицию. Тут нужно знать менталитет индусов. Я ему просто объяснила, что, слушай, ну так у нас не делается. Вообще, если ты хочешь, можешь сделать мне там кофе, пригласить. Были моменты, когда нужно быть очень грубой это правда. Да. Ни, далеко не всем нужно улыбаться, особенно когда ты путешествуешь одна. И тут уже тоже все зависит от человека. Если девушка, знаешь, такая, ну, сама по себе тихоня, скромная, я, битучка, я бы не советовала ей одной ехать. Тут нужно угу. быть Треба такой... <свят> да, да, да. Учиться. <свят> Буду учиться. Просто сейчас мы звертаемся до наших громадян, до наших клиентов гостемиста и с питанием взагале, какие они знают, лайфхаки какие travel хаки используют для того, чтобы За заучаться животы и гроши. І відчувати себе якнайкращим чином. Скажіть, будь ласка, ви коли-небудь подорожували за кордон? Ні. Безумовно було. В Фінляндії була, в Швеції, в Турції і в Таїланді. А хитро ще є який набив для того, щоб потрапити за кордон і там відчувати себе якнайкраще, заощадити гроші не тільки. М -м -м -м, хороша компанія. Головне це ну, бути посміхатися. Якщо ти знаєш мову, то це взагалі просто шикарно. Хто там був, то, то можуть розказати, звісно. А як ви готуєтеся до подорожі? Ніяк не готувалася. Мені там живуть родственники. Я лажу по всяким форумам. Первинно це інтернет. Так, можна менше вещей. карту покупаю. Дивлюся, відео. Коли нам би скористувалася допомогою тревел-блогерів, ні, не читаю. Ні, пилі моменти, коли да, я дивилася. нічого не смотрела. Називається Вейвап Trip. От вони відправилися подорожувати вдвох. Хлопець дівчиною. От і вони пишуть дуже класні статті. Коли До їх впечатлення, ти можеш як то почути. прокайфовать этой страной. Доверять, но проверять. Все будет в шоколаде. Дуже мало тревел хакив знают наши глядачи, Поэтому потребно обратиться до професіоналів. Пит, будь ласка, будь ласка, как завершать ты на мондривте? Я знаю то, что вот э, что нам помогало лично, что мы открыли, Это прям наш такой был секретик. Э, например, э, о стоимости продукта, как узнать? Угу. Вот ты подходишь, да, естественно, сразу видно, что по тебе, по тебе что ты турист, да. все думают, что у тебя вот так доллары, а, сарафанов просто валятся. Угу. Они сразу в три дорого с тебя. Угу. Что мы себе придумали? Мы всегда останавливаемся. Например, я хочу купить какой-то блинчик там на улице да. в Таиланде. Я останавливаюсь спрашиваю у меня была такая ситуация сколько стоит он говорит доллар я понимаю что здесь это очень до, доллар да. это очень дорого я отхожу метров 200 становлюсь. я жду пока какой-нибудь ребенок или кто-то да местный житель подходит а, ага. я смотрю какую они дают купюру да. какого она цвета то есть, да, mm -hmm. я могу не увидеть издалека, что это 100 там, или mm -hmm. 2, но я вижу, какого она цвета. Потом смотрю у себя, что это было за купюра. И подхожу потом уже, я не спрашиваю, сколько это стоит, я просто даю эту же купюру. По поводу транспорта, я знаю, что э, каждая страна индивидуальна. Mm -hmm. Вот кому-то кажется, например, там по Америке я много путешествовала, там самолет самый бюджетный. Mm -hmm. Хотя, казалось бы, нам uh -huh. кажется, oh -oh. Ну что самолет дорого. Э, то есть нужно смотреть по специфике каждой страны, приезжать mm -hmm. и, и не бояться очень много спрашивать. Потому что мы, я захожу, например, в интернет, как из точки А в точку Б приехать, да. там вам пишут, только, например, там самолетом, чартерным а за 150 евро. Ну, хорошо, окей, я приняла а эту информацию, выхожу на улицу, начинаю просто дергать всех людей, слушайте, ну мне надо в эту точку. Тебе, вот я даю 99%, что кто-то расскажет путь, их всегда есть миллион. На твой взгляд, какие, какие страны самые дружелюбные и кто помогает в таком отдыхе? А больше ну вот с таиландом как-то нам не очень повезло не, не, не сильно нам помогали вот mm -hmm. в этом путешествии вот камбоджи тоже ты -то не очень а, европа там как бы так, они помогут, если нужно, но не будут лезть, да, тебе. Ага. Самое вот супер френдли френдли туристик, это, наверное, да, наверное, Штаты. Ты зарабатываешь на своем влозе? Да, так себе. А то ты зарабатываешь, какие скупики? Расповедай, как Если честно, суммы получаются небольшие, но пока что я не зарабатываю. Вообще, я лентяйка, на самом деле. Если бы я прокачала хорошо всякие всяческие ютубы, да, ну, то есть там можно ставить так, чтобы на счет, там, количество просмотров, и тебе копеечка. Если не лениться вот это все делает да. то реально можно зарабатывать как зарплату ну да. вот правда как вместо... на мандривке. А у меня так получается, что я просто заявляю о себе, да, там в блоге, ага. и мне предлагают там, э, ну не знаю, например, туристическая компания какая-то, а давайте вы станете лицом нашего бренда, потому что с вами ассоциируется уже туризм, и вот мы хотим вас привлечь. То есть ага. вас, да, не, не прямо, а ага. вот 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 косвенно, как-то ага. это получается, ага. я нахожу так работу. Ты своей атмосферностью действительно вселила нас в надежду, что мы тоже вскоре отправимся путешествовать за малое количество денег. На самом деле у нас тут бесплатные путешествие ровно через Сейчас, потому что <звук> уже вот в 5 часов мы узнаем про лапшичный шрифт, друзья. А я не помню, еще Про трех. скайпер, который, между прочим, стал скайпом. А, а еще я все-таки, знаю, что уже протувала питание, вы да. дуже легко и отримаете червоную чашку, запас кавы и главный заряд бодерости и там шоу <М1> А значит, в 5 часов включаемся ровно, будьте с нами.